И до э, Дня города мы должны провести конкурс на определение э, рек или рекомендовать для дальнейшей работы. Я не говорю о том, что конкурс всегда э, подведение тоже это будет однозначное решение. Э, вот, как пример Полтава, других городов, о том, что определяется второй тур с теми же участниками. Интересно сегодня следить и за организацией проведения национального конкурса, который из Украинская перерос сегодня в международный и тоже проведена пересмотр даже дат на целых два месяца, потому что в ходе обсуждения мы видим, по сути дела, сколько много информации, да, и сколько событий за это время проходит. Кроме того, мы видим еще вторую вторую сторону медали, насколько общественность все больше и больше относится к этому событию как уникальному событию. В истории. На сегодняшний день мы видим представлено у нас пять работ. Вот. Место, которое мы говорили, про меня архитектура рекомендовала, это наша площадь независимости и территория возле романтики. Есть вариант рассмотрения одной работы, тоже в другой точке города, в районе парк перекресток Харьковской и проспект есть это такая небольшая зеленая зона у нас остановка. Поэтому на сегодняшний день, я думаю, мы определим с местом размещения данных работ. У нас как есть вариант, это вариант муниципальной галереи. Посмотреть на ну, вчера открылась выставка. Ну, объем небольшой планшетов. Но с другой стороны, я вижу, тоже может быть в фойе рады там разместить, чтобы люди могли более публично видеть, более открыто. И принимать участие в обсуждении данной работы. После этого будет рассматриваться жюри. И на жюри, так как мы считаем, на каком-то этапе авторства еще мы официально не раскрываем, работы идут под номерами. После этого на таком публичном открытии, я думаю, уже будут и сформированы мнения и какие-то позиции, будет защита каждой работы авторскими коллективами или авторами этих всей по всему то, что мы видим, как мы собирали, по сути дела, в основном практически это авторы сумские коллективы. Мы, кстати, рассылали и просили наших полтавских коллег, харьковских коллег, но ну, они а как бы, все локально заинтересованы в своих работах.